Пассажирей. Варварство. Читает Дарья Харульна. Первый класс. Они с детьми погнали матерей. И я, мужик, заставил. Отцами они стояли. Кучка дикарей. И хрипами смеялись голосами. У края бездны выстрелили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медным глазами окинул обреченных. Будто дождь шумел в листве соседних рощ. И на полях одеты гою, и тучи опустились над землей, друг разбешенно гоня. Нет, я не забуду дня, я не забуду никогда. Вовеки я видел, плакали, как дети, реки. И в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце, скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз. Гудел синий лес, казалось, что сейчас он обезумел. Отменно бушевала его листва, спущая мгла вокруг. Я слышал, мощный дух свалился вдруг. Он падал и издавал вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолу. И выстрелил, раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья, еще не старой женщины. Она стояла, ужаса полна, как не решится ни рассудка. Все понял, все, малютка, спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи. Дитя, что есть его дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу, протянула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама. Пусти меня, пусти, чего ты ждешь? Хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно. Глаза закрой, но голову не прячь, чтобы живым тебя не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза и залил кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь, две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты столько горя видела людской, ты миллионы лет вела для нас. Ну, испытала ли бы ты хотя бы раз такой позор, варварство такое? Земля моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя. Омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадных тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.